Друзья, это программа «Жить здорово». Капа от храпа. Вот такая. Профессор Коновалов. Да. Михаил Гурьевич, давайте ее бултыхнем в горячую воду. Пусть Давайте, полежит. давайте. Значит, капа от храпа. Гаджет. Тестируем гаджеты. Работает ли капа от храпа, помогает ли уменьшить храп, а храп всегда связан с остановкой дыхания во сне. В общем, работает ли этот гаджет? Храпящие и всхрапывающие, посвящаем это вам. Михаил Гурьевич, что такое капа от храпа? Капа от храпа – это внутриротовое устройство, надевается на зубы и способствует уменьшению храпа во сне. Так обещают производители храпа. Да. Вот сначала ее нужно погрузить в горячую воду, в кипяток. Чтобы она размягчилась. Становится мягкая. Потом мы одеваем прямо вот таким образом. Она не размыкается, да? Ее зубы разжать нельзя. То есть у тебя зубы чуть-чуть разомкнулись, челюсть, Михаил Егорович. Вот фантомас. Ну, реально фантомас. А народ-то вообще, в принципе, верит, работают капы или нет? Как вы думаете? Кто считает, что капа работает? Так, кто считает, что не работает, отвечайте. Я считаю, что не работают. А вы пробовали? Нет. Михаил Егорович, вынимайте слово доктору Гандельману. Смотрите, что происходит. Мы сейчас покажем механизм храпа. А потом Елена Васильевна вам покажет еще красивые картинки. Обычно, когда человек лежит, у него нижняя челюсть западает. А что происходит? Смотрите. Вот язычок смещается вниз, и вы слышите? Возникает храп. Почему? Потому что воздухоносные пути сужены. Что делает капа? Она выдвигает нижнюю челюсть вперед. Воздухоносные пути освобождаются, и мы дышим спокойно. То есть реальный механизм, он работает и помогает людям не храпеть. Вот смотрите, так мы лежим и засыпаем. Когда мы засыпаем, тонус мягких тканей снижается, и все западает. И когда мы дышим, язычок вибрирует, возникает храп. Когда все перекрывается, мы просыпаемся. Теперь, когда мы берем капу, давайте посмотрим, что происходит. Вот смотрите, вот эти мягкие ткани, которые запали, и воздух перекрыт. Когда мы выдвигаем челюсть вперед капой, вот этот просвет открывается, воздух поступает спокойно, нет остановки дыхания во сне, нет храпа. Значит, первое, конечно, нам показалось, что механизм очень физиологичный и понятный. Второе, мы посмотрели исследования, потому что мало ли как ты это можешь объяснить, надо посмотреть, что говорят научные данные. И эти данные прямо сейчас на нашем экране, и они тоже абсолютно и понятны. Вот это знаменитый медицинский журнал, который посвящен сну, капы снижают частоту и интенсивность храпа, улучшают качество сна у храпящих и у их партнеров, потому что не спят-то двое. И чаще всего это одно. партнерши. Ну, у кого как. И женщины тоже ведь храпят. И еще одно исследование. Капа от храпа улучшает качество сна у 92% испытуемых. Андрей Петрович, как ей пользоваться, как за ней ухаживать? Вы хотите сюда приблизиться к капам? Давайте. Именно почему здесь стоит вот такой вот емкость с водой, именно с горячей, потому что такого рода капы, они термолобильны. Для того, чтобы они удобно и правильно легли в челюсть и занимали ту необходимую позицию, их необходимо несколько минут нагреть в горячей воде перед использованием. Потом буквально быстро в течение 10 секунд вытащить, на верхнюю челюсть одеть, а нижние, соответственно, будет уже в той позиции, в которой удобно. Потому что капы существуют с фиксированной позицией, и есть капы с позицией, которую можно адаптировать, то есть сдвигать нижнюю челюсть. Нет, я просто хочу powiedzieć, вообще вся суть в том, что нижняя челюсть выдвинуться, что она у вас не западет назад. Да. Когда вы вот так вот спите, и она западает назад. Понимаете, в этом вся суть. Поэтому она не размыкается, она не дает вам возможность рот открыть. Все верно. Соответственно, когда вы выспались, поспали, ее надо обязательно обработать и
потому что гигиена – это очень-очень важно. И рекомендация первая для эффективности для работы с храпом. Минимум надо ее использовать 5 дней из 7 в неделю, то есть это должно быть минимальное количество, и время сна 4 часа не менее. Тогда эффективность будет. И есть еще одно добавление, вот эти капы общего пользования. Эти капы можно же подготовить специально, подобрать для вас специально с помощью ортодонтов и специалистов по сну. Это стоматологи делают это специально. Нет, это можно, конечно, у стоматолога, но вся-то прелесть в том, что ты можешь это сделать сам. Вот это вот мягкое. Вот тут вообще она вся мягкая. И она мне, кстати, больше но всех понравилась. поэтому она на разных людей подходит. Она... В общем, вот так. Другое дело, что это все равно как некое приспособление, к нему надо привыкнуть, но тут надо же сказать, что люди, у которых есть проблема в виде храпа, тяжело, им челюсть действительно выдвигается трудно очень спать. тяжело. Они просыпаются, они будят своих близких. Это действительно нарушает кровоснабжение мозга во сне. Это действительно серьезнейшая проблема. Поэтому такое несложное решение, мне кажется, имеет абсолютный смысл. Нет, во-первых, скажем честно, храп – это риск остановки дыхания во сне. Вот про что надо помнить. Да. Это не то, что вот дискомфортно Да. кому-то. Дискомфортно, да, но это риск остановки дыхания во сне. И нарушение Поэтому кровоснабжения такие мозга и простые вообще. приборы, конечно, надо приветствовать их появление на рынке, тем более, что они изучены медицинской наукой, одобрены и показано, что помогают 92% людей. У нас не все лекарства 92% помогают. Поэтому точка. Протестировали гаджет, Да. гаджет Медицинский хороший. Удобренный У нас способ вообще борьбы. сегодня, смотрите, ядерные препараты, аэрогриль работает, лазерная медицина и капа тоже хороша. Просто одни сплошные достижения. На сегодня все. Нам с вами было хорошо. Пусть и вам будет жить здорово.